Сьогодні у новому випуску формули щасливого життя. Найромантичніший дует Тамерлан та Альона Омаргалієва. Тамерлан точно знає, як виявити шахрайок, які полюють не за коханням, а за грошима. У народі таких називають динамщиці. Невозможно все все там находиться під якою то маскою Тобто постоянно там говорять, як же я тебе люблю і так далі. Сама. Обережно альфонси Знаєте, є таке слово Альфонс. Так? Ти таких не зустрічав? Ні, там такого. <гум> все про шлюби за розрахунком, про аферистів, які полюють за грошима. Та навіть більше дивіться просто зараз. Аню, зараз читаю на форумі невтішну статистику для нас. Оля п'ятіті британські учений. Да ти знаєш, мені іноді кажеться, що їм просто нічим уже зайнятися. Аню, вони дослідили, що в Україні 60% шлюбів за розрахунком. А как же мне это светло кохание? Ну как? Ну как они могут это проверить? Оль, давай отвлекемся от этих неутешительных фактов, ведь сегодня у нас в гостях одни из лучших R&B исполнителей Тамерлан и Алена Маргалиева. Привет! Привет! Привет. Внутри тебя я, я, я поглощаюсь каждой секундой Пропадаешь словно в тунде Так гуляет только русский Когда в кармане кэша не пусто Нам не нужны правила так, що вставила восапи з Києва та Мерла Альонамерлан та Альона Омаргалієва популярний український гурт, який був створений у 2009 році. Як не дивно, вони познайомилися в інтернеті, а саме в однокласниках. Здесь на спильных интересах, Музыки и вырешила записать спильный трек. За період існування у дуэта з'явилися сотни тысяч шанувальників в Украине, России, та и странах СНД. Дуже раді вас бачити. Як у вас справи? Отлично. Что планируете делать в ближайшее время? Вот сейчас мы готовим э, выход в свет новый сингл. Вот сейчас решаем, какой из них точно, потому что мы понаделали много песен. Вот, и каждая песня нравится вот и сейчас вот как раз определяемся уже что будет следующее. уже ну, нужно выпускать новый хит уже зима слава богу закончилась все спрашивают о следующем весеннем может быть романтическом каком-то хите а может быть танцевально вот я знаю что ваш клип вошел в рейтинг лучших клипов на ютубе наравне с э, клипом ганга style например и другими вот как вы думаете в чем секрет в чем секрет такого успеха у нас просто очень как говорится, у нас есть свой менеджер, который работает в интернете по размещению э, видеороликов наших. Вот и поэтому просто что еще многим понравилась, наверное, идея клипа. Вот и поддержали ее так своими, своими просмотрами. Мы записали песню "От расстояния", потом у нас пошли там, пап, буквально там мы две песни записали, еще хочу с тобой все будет хорошо. Вот на которые мы не могли решить, на которую на которые именно хотелось бы снять клип. Вот, и мы махнули на все, поехали в Штаты и сняли два клипа на эти песни. Ну, на «Хочу с тобой» на все будет хорошо. Вот, и в принципе с этого у нас уже, как говорится, и начался там, официально, официально происхождение нашего дуэта. То есть у нас с Хочу с тобой, которую в принципе не брали ни на одну радиостанцию. Вот, она крутилась там на М1. И, несмотря на то, что была хорошая ротация, ни на одной радиостанции ее не было. Это был не формат. То есть там рэпчик, сюда-сюда. Ну, сюда. рэп. Да. Тогда еще как не совсем, 4 4 года назад. Мы сделали следующее. То есть мы провели огромную работу в интернете, вот, и э, слушатели начали сами звонить на радиостанции и заказывать эту песню. После чего программные директора начали нам звонить и говорят... Ну, на очень хорошо крутилось тоже, на всех наших музыкальных каналах, да. Да, и очень программные директора, ведущие там вот эти, звонили нам и говорят, вы не хотите презентовать эту песню у нас в эфире? Мы говорим, ну конечно. Придем, презентуем, да. Скажите, а кто вам пишет музыку и стихи? Песни мы сами пишем. Все, что, в принципе, да, все, что мы делаем, мы делаем сами. Вот. Единственное, что у нас на эту песню у нас было свое видение клипа. Вот. Нам подсказали вот такую вот идею, и мы согласились. У нас есть офигенный, очень классный танцевальный трек, такой весенний-летний. Вот. И я бы у нас не сказала, есть... что он весенне-летний, я бы сказала, что мне кажется, что он вообще на все сезоны песня, время которой именно сейчас. Потому что если ее выпускать позже, это Она уже будет... будет да, да, не актуально. Поэтому вот-вот буквально вчера свеженький хиток забрали, горяченький от нашего романа-бестселлера, который спродюсировал сам продюсер этой песни, вот, Который работает с Ваней Дорном. И уже будем проверять, будем смотреть по людям там, по тому то, что скажет, будем ориентироваться и будем снимать видео. Вот вы достигли уже такого высокого уровня. О чем вы мечтаете теперь? Какие у вас планы? У нас очень-очень много планов. У нас есть планы иметь планы. Мы еще на самом-то деле, ну, то есть, для наших слушателей, для тех, кто уважает нашу музыку, слушает нас, может быть, там мы достигли какого-то уровня. Это нормально, это правильно. Но на самом деле, еще нам шагать и шагать вперед. Есть еще, как сказать, для нас неопознанный рынок это Россия которые мы хотим не, неопознанный за, объект, да. завоевывать, да. Вот там и там граммофон и так далее. То есть есть еще куча целей. А, а если говорить про Европу, про Евробачение уже больше такой серьезный. Ну, в принципе, как? Мы по, по диаспоре, да, этом, по, по, диаспоре мы, в принципе, нас слушают. То есть вот сейчас мы отправляемся на следующей неделе, у нас тур по Германии будет. Там ближе к лету у нас тур по Америке будет. То есть поэтому э, мы, мы постоянно задумываемся о том, чтобы Участвовать в Евровидении, да, то есть как бы у нас есть там даже пару песен, вот, например, вот мы смотрели, вот, вот она идеально вписывается, к примеру, в формат Евровидения. Мы еще ни разу не участвовали, просто опять же, то есть... Мне кажется, это опасно. Понимая... В нашей стране проходить отборочный конкурс... Понимая просто, как это все дело проходит, как бы, и ты понимаешь, что ну, там не столько оценятся песни и номер, как какие-то, может быть, то ли личные, то ли там какие-то финансовые Сложно моменты, Сложно сказать, да. этот момент нужно тоже продавливать. Вот вы сейчас так много работаете, а как вы отдыхаете? Что любите делать, когда вот свободная минутка вырывается? Успеваем отдыхать, ходим в кино. Редко отдыхаем в плане того, чтобы куда-то выехать, допустим, да, потому что, как сказать, такая работа, она как бы на звонке, да, то есть там тебе позвонили, тебе нужно там завтра уже быть там в другом городе. Сегодня нам приятно общаться и сегодня с вами, в ну, вашей передаче. Мы на нашей программе обсуждаем различные психологические темы. И вот сегодня тема нашей программы – «Динамо». Ну, это на жаргоне «Динамо», а на самом деле это развод на деньги и на нервы. Вот часто девушки гоняются за деньгами, и мужчина, э, человек, их просто не интересует как личность. Вот как вы думаете, можно ли как-то распознать «Динамщицу»? Мне кажется, что есть вообще те мужчины, которые в принципе и знают о том, что девушка от него хочет, и они все равно с этим живут. Я думаю, что и вот. его это устраивает, да? Видимо, нашим девушкам так тяжело в жизни чего-то добиваться самим или работать, или они не могут себя найти, они там пользуются своей внешностью. Но э, мне кажется, что распознать нам женщинам, наверное, легко. Не, на самом-то деле это все все выкупается. Писать. Это на самом-то деле, мне кажется, дело времени, то есть вот э, в познании людей, да, вот. Больше даже в момент какого-то мужского там опыта где-то, да. То есть в любом случае где-то, да как-то оно досплывает. Да То есть ну, невозможно все время там находиться под какой-то маской. То есть постоянно там говорить, как же я тебя люблю и так далее. Сама. Вот. А скажите, вот э, тоже сейчас существует такая тенденция, что женщины, э, они в принципе становятся очень известными, они зарабатывают много и снова с другой стороны э, як как слаб слабкийший человек. То есть, он меньше зарабатывает, головна. главная. А вот, как вы думаете, кто должен больше зарабатывать? У меня есть много знакомых подруг, достаточно много подруг, которые зарабатывают больше, чем их э, мужчины, супруги. Я э, мне, допустим, нравится, и я считаю, что все-таки мужчина, он должен зарабатывать больше, потому что когда женщина доминирует, то есть это такой мужчина, он либо как бы соглашается с этим, его все устраивает, Он ну, там, например, там, ну я не знаю, там сидит там с ребенком, там, да, есть мужчины, которые больше даже хозяйской работы по хозяйству, да, выполняют, если женщина зарабатывает, но их это устраивает, а тогда это нормально. С работы, с завода ну что ты покормила? Меня? Ну я не говорю там о заводах, да конкретно, есть там владельцы салонов, допустим, у нее пошло это дело, она чего-то хотела добиться. Вот и молодой человек, который там, ну, например, у него там что-то не сложилось, да, и его в принципе устраивают, потому что она там ему все покупает. Но а э человеческая функция не. Да знаете, не будет никаких проблем э потом из-за этого э там, разногласия. Я знаю, что да. э в любом случае, наверное, все-таки в ссорах что-то там всплывает, но тем не менее как-то вот это вот так вот все ну, дальше продолжается а -а -а. жизнь. Допустим, лично для меня. То есть я не считаю, что либо уже вы зарабатываете вместе, да, как в нашем случае. Значит, смотри, я что считаю, что ты так все рассказала уже, я уже не знаю, что мне добавить, просто пока есть у меня пару слов, я хочу что-то кинуть. Я считаю, что вот мое мнение, вот мужчина, он сам по себе, по своей природе, по своей структуре, он охотник. То есть, если он приходит домой, как говорится, на все готово, уже как бы жизнь не имеет какого-то смысла, да? Вот, мужчина должен. Э мне кажется, как как минимум, да, то есть в, в семьях, которые там благополучие, лад, там и так далее, вот мужчина должен зарабатывать основную какую-то часть, мужчина, да. Либо, к примеру, как бы, чтобы это как бы дело было поровну. Но ни в коем случае, чтобы не зарабатывала женщина больше мужчины. Да? Спокон веков вот есть какая-то история, вот она должна все-таки. То есть да, держаться. вообще мы так смотрели в фильмах, там, я не знаю, там, начиная там с самого-самого-самого, да, когда мужчина, он там ходил, завоевывал, там то, там он воевал, он приходил, там у него тут там дети, там, там, жена, там. А на самом деле все зависит от мужчины. В наше время сейчас очень много, вы знаете, есть такое слово Альфонс, да. Есть очень много мужчин, которых это устраивает. Поэтому тут уже все зависит от мужчины. Он или может, допустим, с этим жить, да? Что женщина зарабатывает там? Или ну, либо нет. Опять же, это на самом-то деле вот у, у мужиков реальных, да, то есть у них просто может, ну, как правило, играет такое самолюбие, да. Как это я, что я, я здоровый там мужик, да, что не могу пойти заработать денег, что ли, то есть, ну. Я считаю, это правильно, как бы это нормально. Но это такой мужчина, как ты. А есть мужчины, которые так не рассуждают? Нет, так есть, есть, которые, я же тебе говорю, вообще. Ты просто. таких не встречал? Не есть, у меня там <с знакомые друзья. А как вы относитесь к неравным бракам? Должен ли человек выбирать пару своего социального уровня? Я считаю, все-таки на самом-то деле изначально была придумана своего рода какая-то классификация классов. Когда вот как бы по социальному равенству, как бы, ну, как бы равные семьи, да, вот, это в первую очередь, это воспитание, то есть как бы оно одинаково, потому что в любом случае где-то где воспитание, оно, конечно, свою роль отыгрывает по-любому. Вот. А где-то порой решающее. Вот. Плюс это, э, то есть если, как говорится, там богатый, богатая девушка, там, и не совсем там, с благополучной семьи парень, они там друг друга встретили, они там полюбили и так далее, да. И... Там, этих всяких кровей там и так далее там голубых да там а он там обычный парень то есть и, и наоборот, да то, либо то, наоборот да. да и как бы просто что само вот видение вот этого мира да там видение всего происходящего будет немножко с разных как бы высот на самом деле самые прочные браки это когда парень с девушкой они опять же с одного э, такого одного как бы там социального там, статуса, да, вот и они вместе, как говорится, прошли там через какое-то там огонь, да, медные трубы, там и так далее, в общем, и, как говорится, стали на ноги, да. То есть я считаю, что это самые прочные браки. Ну, я думаю, тебя ваш приклад, в принципе. <соцентренно> <соцентренно> ну, у, да, у, я, в чем здесь привилегия? В том, что ты изначально сталкиваешься уже с трудностями, не имея там машины, не имея квартиры, не имея дома, не имея там каких-то денег, да. То есть. Ты уже как бы изначально проверяешь человека. То есть человек проверяет тебя. То есть, как бы, вот эти все, даже не то, что там ты проверяешь и тебя проверяют. То есть жизнь, да, вот так. Да, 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 сама проверяет. То есть, как бы, я считаю, это круто, на самом деле. В этом есть какую то доля романтизма своего. Ну, вы в Киеве познакомились, так? Потому что я знаю, это мерлан Одессы, а Ален, ты с Киева. Сама Черкас. Да, познакомились в одноклассниках. Мы, и получается, что-то Мерлан искал девушку, с которой которая бы там, не знаю, там пела с ним, то есть и мы, в принципе, достаточно долгое время проработали вместе, вот, то есть у нас там были разные концерты, только записывали там песни, а потом как-то все плавно, знаете, начало переходить. А сколько вы, вот, в статусу, Наверное, год, да. Да, да, где-то так. Вот, ну, годы. просто все равно, знаете, как э, ты присматриваешься к человеку, может быть, действительно тоже возникали какие-то ситуации у нас, допустим, не совсем там, Приятный, да, где мы вдвоем там советовались, мы, мы вместе, потому что мы дуэт, мы у нас были уже планы, мы о чем-то мечтали. Поэтому, видимо, как-то так вот в каких-то ситуациях там, допустим, понравилось вот как этот человек там, рассуждает. Ну, я говорю, я, можно что-то попробовать, там, вдруг получится, как бы то есть. Спасибо большое за участие в нашей программе, нам было очень интересно. Желаем вам дальнейших творческих успехов. Спасибо вам. Я... Новых вам песен, мы будем очекаться. Да. Спасибо, что пришли до нас. Знаю, старий, дуже термін. Ще, по-моєму, всі яких стіляги його придумали. Я вважаю, що всі жінки мають право на вибір. Є таке, тобто у мене навіть знайомі дівчинки такі є. Розводять, ну не знаю там на телефони, квартири, шуби, машини. Як розвели, ну так в кафе знайомимося. Ані купі, то, купі, то, потім, ладно, ми дамо. І все. Це була дівчинка. которая воспользовалась моим положением, ну, отношением к ней и попросила одолжить деньги для лечения ее матери. После того, как я одолжил ей деньги, оказалось, что мать у нее здорова. И, собственно, это не первый случай подобный, который был. Собственно, ее, конечно же, я больше не видел, и деньги она не вернула. Не клевал на них. Развели, скажем так, на документы. Вот так. Паспорт студенческий та, та, та С виду девочка скромная, а потом, когда завелись отношения, все дальше и дальше, она говорит, подари то, подари все. У меня день рождения, у нас годовщина. Я понял, что она чисто выкачивает деньги из меня и просто пришлось разойтись. Больше девчат зараз в Киеве, жаль, такие.